Привет всем скорпионам. Итак, сегодня у нас расклад для скорпионов. Что скрывается за его словами? И давайте в долгий ящик откладывать не будем, сразу начнем расклад. Итак, что сейчас между вами? Ну, знаешь, тут не самая мягкая картинка. Между вами сейчас вот не про нежность, а про борьбу, у кого, как говорится, голос громче. Он тянет на себя роль главного тирана, я бы сказал, да? Который решает, как вам общаться, когда видеться, на какую тему говорить. И ты это чувствуешь, прям по мелочам. Он там может спокойно отменить встречу в последний момент с тобой. Разговор в удобную для себя сторону может перекинуть. Ну или вообще обесценить твои чувства, типа «ты опять все выдумываешь». И с виду это подается как уверенность, как стабильность, а по факту там просто голое его эго. Любой спор у вас, он заканчивается не тем, что вы друг друга поняли, а тем, что он должен выйти победителем. Даже если он понимает, что перегнул, все равно он добивает фразой типа «это ты все выдумала». Он всегда хочет за собой оставить вот это последнее слово. И ты после таких разговоров вот просто сидишь с таким ощущением, что тебя переехали катком. Но формально он вроде ничего ужасного не сказал. И сейчас между вами вот это состояние подвешенности. Связь есть, ты на его сообщение реагируешь, а внутри чувство, что ты постоянно защищаешься. И ты заранее напрягаешься, когда видишь от него какое-нибудь уведомление, потому что ты не знаешь, прилетит или укол, или похвала. И он это считывает. И продолжает давить, потому что так ему проще ситуацию под контролем держать. Ему важно, чтобы ты была внизу. Такая чуть виноватая, чуть неуверенная, чтобы он на этом фоне смотрелся сильней. И ты уже пару раз пыталась завести нормальный разговор, да, по-взрослому, без наездов, без вот этого всего. А в ответ получила вот этот перевод темы, да, или очередной заход, где он объясняет, что у тебя проблемы там с воспитанием или с коммуникациями. Короче, между вами сейчас не вот это партнерство, отношения, да, а перетягивание каната. Где ты вроде держишься, но инициативу уже ему отдала. А он этим пользуется, причем по полной пользуется. Что за его словами скрывается? Ну вот тут как раз самое вкусное. Он, знаешь, он любит говорить, что ему нужно время, там, что он не готов к серьезным шагам, что у него там дела забиты, голова делами забита. Что он не хочет тебя ранить, поэтому все так медленно. Звучит аккуратно, я сказал бы даже заботливо. А внутри совсем другая история. Он, знаешь, он сейчас живет в режиме, где ты для него важный человек, но не единственный центр жизни. Ему сейчас удобно держать тебя вот на средней дистанции, да? Чтобы ты рядом была, но не лезла слишком глубоко. И все его слова про вот эти «я тебя берегу» и прочее на деле прикрывают страх нормальной близости. Он боится, что если пустит тебя реально в свою жизнь, тогда придется убрать привычки старые. Где он сам себе хозяин, где никто лишних вопросов не задает, где можно жить в своем ритме. Поэтому и формат он выбирает, где вы вроде вместе, но без вот этих договоренностей четких. И все вот эти вот посмотрим, давай не торопиться, зачем все портить разговорами. Это все нужно, чтобы не давать тебе опоры.
Плюс там еще момент про выгоду есть. Он держит сразу несколько сфер. Работа, свои интересы, ты и так далее. И он все время крутит, чтобы нигде сильно не напрягаться. Если у него там по делам какой-нибудь завал, он этим прикроется. Если внимания хочется, он тебе напишет. Если там нужно поднять себе самооценку, да, он устроит вам диалог, где выйдет правым и сверху, так скажем. В итоге за вот этими формулировками мягкими и сладкими сидит простое послание. Я не хочу сейчас глубоко вкладываться, но хочу, чтобы ты никуда не делась. Вот так вот. Он, знаешь, он не врет в лоб, он просто вот говорит половину правды. Чувствуешь разницу, да? А вторая половина такая, что ему комфортно, что ты подстраиваешься. И ломать этот комфорт он просто не собирается. Совет какой? Ну, совет тут прям про тебя, а не про него. Хватит каждое слово его ловить и пытаться понять, что он там в виду имел. Что он имел, то и ведет. Знаешь, твоя задача в этой истории не разгадывать его, нет, а нормально заняться собой. Вот посмотри вот трезвыми глазами, да, без вот этих вот розовых соплей, что ты сама приносишь вот в отношения. Ты умеешь вкалывать, ты умеешь брать ответственность, быт тянуть, там, деньги, планы и так далее. У тебя есть голова на плечах, и ты на ногах без опоры можешь стоять без всяких мужиков. И вот этим и нужно заняться. То есть, знаешь, как по-другому скажу, свой уровень поднять в реальных вещах. Там работа, там свои навыки, здоровье, внешний вид, от жизни удовольствие. Не для него, а для себя. И когда ты вот начинаешь опираться на свою ценность, у тебя автоматически меняется тон в общении. Ты уже не будешь спрашивать, типа, что я сделала не так. А ты спокойно смотришь, выгодно тебе это общение или вообще нет. И вот вторая часть совета здесь. Планку по общению подними. Вот реально реши внутри, какой формат ты готова принять с ним. Не в теории, а по делам. Вот, например, если человек реально там регулярно сливает встречи и так далее, то ты не продолжаешь быть всегда свободным. Если используют переписку, да, чтобы самоутверждаться, ты не влезаешь в эти споры. Не опускайся вот до этой игры, кто кого пересаркастит, да, не знаю, как слово, пересарказмирует, кто кого победит. Ты другая лига. Держи уверенный, спокойный тон. Не оправдывайся, не объясняй по 10 раз. Сказала вот один раз, да, дальше уже смотришь. И если он тянется и подтягивается под твой уровень, то хорошо, тогда можно продолжать. А если в свои игры продолжает играть, то ты просто в них не остаешься для статистики или для поддержания его эго. Ты сама знаешь, что такие истории в отношениях всегда, как говорится, про личные границы, а не про вот эти вот магию совпадения, поддержание его эго и попытки его там понять. Зачем тебе это? Тебе не надо. Подписывайся на канал, жмякай на колокольчик и помни, я с тобой рядом.